провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Всем здорово! С вами Вова, вы на канале Гемиола. Песня «Стук», группа «Кино», видеоразбор. Первый раз такое делаю. В общем, попробую сейчас как-то без воды, но не получится без воды. Я все время о чем-то буду сейчас говорить. Мне очень хочется что-то там подчеркивать, объяснять. Поэтому сейчас будем разбирать подробно эту песню. Как ее сыграть так, чтобы она стучала. Чтобы это было мощно, стильно, задорно и с подачей, скажем так. И чтобы это было вкусно. Давайте сначала поговорим про вкус. Вполне возможно, вы услышали, что песня у меня звучит немножко не так, как звучит она у группы «Кино». Дело в том, что я не группа «Кино», я не Виктор Цой, у меня другой голос, и я не собираюсь подражать ему и петь вот так: струн, провода, ток. Ну, это его стиль, и вот ему, как бы подходит это, мне это не подходит, поэтому у меня песня пропущена через мою, скажем так, призму. А призме этой 22 года я играю эту песню, 22 года, не дня, не недель, не месяцев, а лет. 22 года я играю эту композицию, друзья. Более того, напомню вам, что я закончил музыкальную школу, музыкальный колледж, музыкальную консерваторию, академию. В общем, суть в том, что у меня музыкальное высшее образование, и поэтому, если вы будете писать в комментариях какую-то критику насчет того, как нужно играть эту песню, пожалуйста, подбирайте слова тщательнее, потому что вам придется каким-то образом аргументировать свою позицию, а я вас уничтожу. Собственно говоря, давайте, пожалуйста, перейдем к самой песне. Песня у нас в тональности ЕМ. У меня здесь подсказка, а то я не знаю, что в тональности ЕМ. Собственно говоря, ЕМ — это ми минор в переводе на русский язык. Давайте сначала разберемся, я думаю, с самым интересным для вас. Самое интересное и нужное в этой песне. Все, кто хочет сыграть эту песню и спеть ее, интересуются боем. Как же играть бой в этой песне? Господи, давайте расскажу вам. Значит, сразу хочу предупредить вас, что в музыке не бывает таких слов, как правильно или неправильно. В музыке бывают слова убедительно или неубедительно.
Вот такое вот мое мнение. Собственно говоря, сами решайте, убедил я вас в песне, когда исполнил, не убедил. Но вот, собственно, это мое видение этой композиции, пропущенное через призму, как я уже напомнил вам. А это дело вкуса. И кому-то нравится есть личинок там каких-то или там летучих мышей. Мы их не понимаем, нам невкусно. А кто-то не любит есть холодец. А я люблю холодец, и мне нравится холодец. И все, ничего с этим поделать не могу. Замороженный суп очень вкусно. Я его люблю. Поэтому это дело вкуса, у каждого свой какой-то вкус. На мой вкус песня должна звучать так, поэтому все, что я буду рассказывать здесь, это мое видение. Так вот, я считаю, что в этой композиции играется бой не галоп. Не галоп. Та-да-да, та-да-да, та-да-да. Вот это галоп, да. Струн провода, ток по рукам. Не подходит, совершенно не подходит. Никак, ну я не могу его даже сюда представить, наверное, можно как-то исполнить, но на мой взгляд звучит какая-то колхозная дичь, деревенская, поэтому хорошо, не галоп, но смесь этого галопа с другими какими-то ритмическими рисунками. Сразу вам хочу сказать, что названий у боев на самом деле нет. Их придумал интернет, точнее, люди какие-то их придумали, и вот они думают, что можно назвать бой шестерка, хотя там 8 взмахов и долей, там, не знаю, галоп, потому что похоже на то, что скачет лошадь, восьмерка, хотя там 16 взмахов, 8 из них холостых, но мы называем восьмерка почему-то и так далее. Поэтому я тоже начал называть бои своими именами, там какой-то гавайский, что-то там зомби я начал называть в честь песни и так далее. Так вот здесь бой сейчас, о котором я буду рассказывать вам, ну, нет у него названия, не надо никакого названия к нему прикреплять. Это просто набор звуков, правильно расставленный, не то что, опять я сказал слово правильно, расставленный по вкусу Виктора Цоя или Каспаряна, кто это придумал, во времени. Понимаете? То есть во времени распределены эти удары. Вот давайте поговорим сейчас о бое, который используется в этой песне. Так, я могу вам объяснить это с помощью ритмических организаций типа длительности, да, то есть 8-я, там, четвертная, 16 и так далее. Так вот здесь сначала четвертная, 8-я, потом 2 шестнадцатых, да, и получается четвертная, 8-я, 2 шестнадцатых, четвертная, 8-я, 2 шестнадцатых. И еще один момент. Я сейчас подробно объясню, как я играю этот бой. Значит, почему этот бой я играю так, как играю? Потому что я представляю гитару немножко необычно. Вот фортепиано называют маленьким оркестром. Нормальный, на самом деле, большой оркестр, но тем не менее он с точки зрения по сравнению с оркестром маленький. Почему его так называют? Потому что в фортепиано есть ноты всех инструментов в оркестре. Они присутствуют, поэтому это маленький оркестр. Так вот, для меня гитара — это маленькая рок-группа. Я представляю гитару как маленькую рок-группу. В рок-группе есть барабаны, бас, там ритм-гитара, соло-гитара и вокал. Соло-гитару отметаем, это прям отдельный инструмент. А вот барабаны, бас и ритм-гитара, это все должно быть вот здесь. Итак, сначала с барабанов. Барабаны играют вот такой ритм. На самом деле вот так. Вот это барабаны там играют. Похоже, да, на бочку рабочий, бочка рабочий. Вот начнем с барабанов. Я бью по басам, бью по всем остальным. Дальше добавляем сюда бас. Теперь добавляем сюда ритм-гитару. И получилась вот полноценная аранжировка. Да, то есть полноценная, это, как это называется, мелодия, аккомпанемент. Это полноценный аккомпанемент. Так вот, теперь разберемся с этим боем, как я его играю. Я играю сначала удар вниз, потом еще один удар вниз, потом еще один удар вниз и еще один удар вверх. Вот так понятно? Конечно же непонятно. Давайте разберем маленький кусочек сейчас. Вот у вас перед вами будет 4 строчки. И вот первая строчка, и там мы видим стрелочки. Есть обычные стрелочки, а есть пунктирные стрелочки. Пунктирные стрелочки обозначают холостые взмахи. Что значит холостой взмах? Это взмах, который
не наносится по струнам. То есть удар, который не наносится по струнам. То есть я машу рукой, но по струнам не бью. То есть обманочка выходит такая. И вот, собственно говоря, если мы сыграем первую строчку, то получается там. Я зациклил ее. Еще раз, только ее играю и один раз. И первый удар из следующего такта сыграл. Еще раз. Что-то, надеюсь, понятно. Теперь, что за буквы там? Б, В, ББ и так далее. Если вы посмотрите на свою гитару, на классической гитаре там четко видно, что 3 струны обмотаны металлической проволокой, а 3 струны прозрачные, как нейлоновая леска. Так вот, те, которые обмотаны металлической проволокой, их принято называть басами. А те, которые прозрачные, как рыболовная леска, их почему-то в мире классической гитары принято называть голосами. Почему это так принято, я не знаю. Я предпочитаю называть басовые струны и верхние струны или высокие струны. Хотя тоже странное какое-то название, поэтому неважно, как вы это называете, да, главное, что вы понимаете. Понимание важнее знания. Поэтому, друзья, басы — это вот эти 3 струны, которые 6, 5, 4, а 1, 2, 3 их называют голосами. Пусть будут голоса или верхние. Так вот, когда мы играем бой, я предпочитаю бить по 2 только басам, 6 и 5. Почему? Потому что когда мы бьем, а бой это значит надо бить, не переборчиком там каким-то играть, да? А мы именно бьем здесь. Я прям, выбиваю всю дурь из гитары. Здесь именно как раз таки, мне кажется, подходит это для этой песни. И, собственно, по басам, когда мы бьем, я предпочитаю бить по 6 и 5. Почему? Потому что удары неконтролируемые. Я не могу ударить точечно только по 6 и 5. Я все равно немножко буду задевать 4. И тогда будут звучать как раз таки эти 3 баса. 6, 5, 4. Вот они звучат. Хотя я мечусь по 6 и 5 только, но 4 задеваю случайно. Если бы я сказал вам бить по 6, 5 и 4, то вы бы случайно задевали еще и 3. А это уже перебор. Вот ее слышно. А нужно, чтобы было. Поэтому бьем только по 6 и 5. Там, где буковка В стоит, это значит по всем. Это не всем вообще, которые есть струны на гитаре, да? А по всем остальным, кроме басов. И получается басы все. Это 1, 2, 3, 4. Все остальные, кроме басов, это 6, 5. Это 1, 2, 3, 4. Итак, 6, 5. Вот они 2. А вот все остальные. Получается, как будто диалог 2 людей, да? Мужчина, вот и пускай будет женщина, да? Вот. Ну и, собственно говоря, если медленно играть тот бой, который здесь есть, вот я его уже играл, то вы заметите, что эти холостые взмахи, их прям видно. Это некая пульсация, которая живет во мне, и она позволяет мне играть в одном темпе. Темп — это скорость, с которой я играю. То есть, что контролирует в музыке скорость? Специальное устройство, которое мы заводим, оно тык-тык-тык цикает. Собственно, можно установить уже приложение. Это приложение называется метроном. Метроном, он всегда вот стучит вот так вот, да? И мы под него подстраиваемся. Этот метроном уже живет у меня в голове, и поэтому я играю четко. Конечно же, темп очень быстрый, и эти холостые взмахи, они смазываются, и я их убираю для того, чтобы сэкономить энергию своей правой руки. Но в голове они как бы у меня есть. Поэтому медленно сейчас играю бой. Следите, пожалуйста, за мной. И хочу вам указать на то, что 4 строчки здесь. 4, она немножко другая. Почему? Потому что этот кусочек предназначен для проигрыша. А в куплете и в припеве все время будет вот такой ритмический рисунок. Бас, все, бас-бас-бас, все, бас-бас-бас, все, бас-бас-бас, все. Частая ошибка в этом бою это когда начинают играть вот эти басы после всех не вниз, а вверх. Сразу вам хочу сказать, что стучать, а песня называется «Стук», лучше вот так. Вот так лучше не стучать. То есть снизу бить тяжелее, чем сверху.
То есть опускать руку намного проще, чем поднимать. Поэтому стремимся на самые сильные, опорные, я бы сказал так, акцентированные доли наносить удары вниз. Вниз, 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 вверх, вниз. Вниз, вниз, вверх, вниз. Вверх. Сам путаюсь. Вниз, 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 вверх, вниз. Вниз, вниз, вверх, вниз. То есть получается из всей этой конструкции, из вот одна только строчка, только один удар вверх. Это удар вверх, который предшествует самому сильному удару вниз. И получается вниз, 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 вверх, вниз. Вниз, вверх, вниз. Вниз, вверх, вниз. Вниз, вниз, вверх, вниз. Просто не могу выговорить это все. Да, тяжело выговаривать. Русский язык довольно-таки тяжел для выговаривания, если быстро это делать. Но я стараюсь. Итак, друзья, вот такой бой. Я думаю, понятно. Если поделить его пополам, то получается просто один удар, а потом галоп. Только вывернутый галоп. Понимаете, да? То есть вот эта вот ритмическая вот эта сбивочка, она не на все. Галоп же играется... Вот так вот рекомендуют некоторые педагоги играть. Струн, провода, ток по рукам, телефон во все голоса. Я уже устал, все, рука устает. Поэтому я вам предлагаю играть именно чередованием. Один удар, а потом галоп. И, собственно, получается такая вот красивая ритмическая сбивочка в басах. Более подробно вы можете посмотреть, как я играю бой в табулатуре. Она была там, когда я пел. Я думаю, вы увидели. Если что, табулатуру может каждый мой ученик посмотреть в репертуаре. Это большое такое облачное хранилище, где мои ученики могут найти любую песню, которую мы с ними разбирали. Там подробно все написано. И не только в формате тексты и аккорды, но еще и табулатуры. Поэтому, друзья, милости прошу. В конце скажу, как можно ко мне попасть. Ну а сейчас возвращаемся к песне. Итак, тональность песни ЕМ, или в переводе на русский ми минор. Какие аккорды здесь будут? Будем разбирать по частям. Первая часть — это вступление. Первое вступление. И оно играется с аккордами ЕМ, ми минор, G, соль мажор, D, ре мажор. И здесь будет еще мелодичная вставка на первой струне. Никак не объяснить, как нужно играть эту всю историю без табулатуры. Я, конечно, попробую сейчас объяснить, но дальше идем. Дальше будет АМ. И потом два аккорда с баре. БМ, Си минор, и Ф диез М, Фа диез минор. Это аккорды на баре. Да, здравствуйте, мы будем здесь играть аккорды с баре. И поэтому я сейчас коротко расскажу вам, как нужно держать баре, как нужно прижимать эти аккорды с баре. И потом мы уже перейдем к самим проигрышам, собственно. Итак, баре — это когда мы одним пальцем прижимаем все 6 струн. Берем указательный палец, делим свой ноготь пополам. Примерно там, на указательном пальце, должна проходить 6-я струна. Примерно. У всех конституция тела разная, поэтому примерно. То есть вот это неправильно, слишком торчит много. Вот это неправильно, мы не достаем до 6-й струны. А вот это правильно. Дальше. Мы прижимаем не вот этой частью ладони, вот указательный палец, не вот этой частью и не боковой частью, а где-то посередине. То есть я немножко палец наклоняю на бок, заваливаю на бок, чтобы прижать вот таким образом. Почему именно таким образом? Посмотрите, пожалуйста. Если я показываю вот так указательный палец, то он здесь кривой. А если я показываю вот так указательный палец, то он вот здесь ровный. Поэтому, если я поворачиваю так палец, то он более ровный. Но так в основном делают люди. Выворачивают руку вот так вот, протыкают себе локтем живот, потому что они не хотят сделать пальцем всего лишь вот такое движение. Хопа, и он стал ровным. Сделать такое движение действительно тяжело. Почему? Потому что остальные пальцы должны быть согнутыми вот так. То есть, видите, да, это какой-то конфликт у пальцев. Одни пальцы должны быть согнуты, а другой должен быть вот такой разогнутый. И еще вот здесь вот у нас большой палец смотрит на указательный и средний, и когда мы убираем гриф из руки, получается дуля. То есть вот такие вот аккорды, вот так прижимается баре. Прижимаем, конечно же, как можно ближе к порожку, чтобы были чистые звуки. Вот, и учим
аккордовые схемы, которые у вас сейчас на экране. BM прижимается вот так. Вторая позиция, на каком ладу находится указательный палец, та и позиция. Сейчас на втором, вторая позиция. BM прижали. Дальше прямо над ним находится аккорд F диез M. Как можете заметить, средний палец не бездействует. Он ушел на первый, навалился на первый палец и помогает ему прижимать барре. Поэтому мне прижимать барре легче. Я сейчас на этом аккорде отдыхаю. Но нужно запомнить, что между этими пальцами и этими пальцами, между первым, вторым и между третьим и четвертым, в такой позиции не должно быть щелей. То есть вам научиться нужно обязательно здороваться, как черепашка-ниндзя, у них 3 пальца, напоминаю, вот, нету щелей, и здороваться, как инопланетянин Спок. Вот так нужно научиться здороваться, вот такое вот уже упражнение можно себе сделать. Одной рукой надо как минимум делать это уметь. Все, вот такие 2 аккорда, а теперь смотрим на сам проигрыш. Первое вступление. EM сначала, в основном тот бой, который я вам только что описывал. Смотрите, вы можете заметить, что я играю иногда какие-то паузы. Паузы, когда у нас аккорды с барре, делать легко. Как я это сделал? Я просто расслабил пальцы, и они сейчас лежат на струнах, но не прижимают их. Они на струнах, но не прижимают. Прижимают? Звук есть. Не прижимают, расслаблены. Звук выключился. Поэтому на аккордах с барре это очень легко делать. А когда аккорды без барре, мой мизинец что-то исполнял. Это уже очень сложная задача. Этому я научился в академии. Долгие-долгие годы тренировок, чтобы вот так в каждом аккорде сделать. Да? Поэтому это не обязательное условие. Хорошо, глушить аккорды не обязательно. Вы можете играть. Теперь давайте подробно разберем, да, каждый аккорд, проигрыш, да, каждый звук. Сначала EM играет. И как можете заметить, G наезжает на территорию EM. Это явление в музыке называется затакт. Затакт — это когда мы отбираем немножечко времени ударов у предыдущего аккорда. Вот в данном случае G вступает немножко раньше, чем он должен вступать. Поэтому это явление называется затакт. Басы, которые принадлежали EM, внезапно у них теперь новый хозяин. Это аккорд G. Он раньше. Также случилось и с аккордом D. Он тоже вступает не на первую долю, а на затакт. Поэтому мы ставим раньше эти аккорды. И вот получается такая история. Да, там написано, что D, sus, 4 нужно прижимать. Друзья, не нужно учить эти аккорды, прям таблицу какую-то скачивать, запоминать. Для каждой песни какие-то аккорды выучили, нашли в интернете схему, и вот ее выучили. Да, этот аккорд там называется D, sus 4. А этот, если не ошибаюсь, D, sus 2. Да, потому что у нас есть секунда. Красиво звучит, и это тоже красиво. Вот такая получилась мелодия. После этого у нас обычный AM. Он вступает уже на сильную долю. Видите, что я сделал? Я в это время, пока вот играю вот эти 2 удара по басам, их можно на самом деле сыграть не прям по басам, а приглушенными. И вот в этот момент я переставляю аккорд. Это очень хитрая перестановка. Ну, ничего тут хитрого нет, но это перестановка с одного аккорда на другой таким образом, чтобы на сильную долю аккорда, который наступил уже новый, звучал именно новый аккорд, а не какая-то некачественная дичь. Поэтому я заранее предугадываю аккорд следующий и меняю его в то время, пока звучит предыдущий аккорд. То есть конец аккорда, вот по-вашему это вот здесь будет, вот аккорд идет, и у него я конец беру и немножко халтурю, скажем так, да, и отдаю это время для того, чтобы начать уже строить новый аккорд. И я строю, и на первую долю нового аккорда звучит чистый новый аккорд. Поэтому иногда могут быть
такие вот звуки. Вообще очень много звуков в этой песне, они сыграны на приглушенных звуках. Короче, медленно играю вам проигрыш, следите, повторяйте, очень много чего рассказал, объяснил. В любом случае, здесь нужно как-то вам своими мозгами шевелить, думать и повторять медленно. И второй раз также играется. Смотрите, не надо писать, пожалуйста, мне в комментариях, что играются аккорды не по басам, а потом по всем. Там играются в оригинале вот так. По всем играется струнам. То есть не надо распределять по басам. Играйте так, пожалуйста, да, дело вкуса. Это я просто показываю. Я сам в песне играл по всем струнам, поэтому бейте, пожалуйста, в этом проигрыше по всем струнам, и получается, еще раз играю. Видите, какие-то происходят глушения. Эти глушения я делаю не правой рукой. Это не те глушения, которые там... Не как в «Звезде солнца». Эти глушения делаются левой рукой. Можно правой делать эти глушения. По-своему найдите, пожалуйста, этот метод, как глушить. Можете вообще не глушить. Но тогда фразировка меняется, абсолютно другая. А с глушением получается лучше. Вот, смотрите, пожалуйста, в табулатуру и можете по-своему это все делать, как-то мастерить, как из пластилина. Одинаковых фигур не получится. Вы не робот, который играет всегда одинаково. Поэтому до сих пор популярны живые выступления. Поэтому всегда будет по-разному. Еще разочек играю первое вступление и переходим ко второму. Второй раз идем. Здесь я начинаю играть уже крещендо. Вот здесь с аккорда с АМ я начинаю играть крещендо. Крещендо — это итальянский термин, который обозначает увеличение громкости, от тихого к громкому. Поэтому я перехожу от боя к просто ударам всем вниз, нагнетаю, скажем так, звук и играю от тихого к громкому, но не только от тихого к громкому, я еще играю от басов полностью ко всем струнам, да, то есть получается... И дальше начинается второе вступление. Считаем, сколько ударов. На АМ 8 ударов, на БМ там, по-моему, 4 удара. И здесь будет вот такой вот прием. Объясню сейчас, как его играть, но пока надо распределить свои удары с АМ на БМ. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять. Вот, понятно, да? То есть 8 ударов на АМ, 4 удара на АМ. И получается... Но это тоже не обязательно, можно... И так далее. То есть можно не играть крещендо, можно усилить звук и с помощью самого боя. То есть не обязательно менять удары на все вниз. Просто я играю с украшениями, но вы можете играть просто боем. И теперь вот это украшение, которое можно назвать как слайд, который я играю ударами. Да, если я сыграю просто слайд, то звук потухнет. Моя же задача сделать жирный звук, максимально яркий. Я его делаю
Вот каким образом. Я прижимаю не одну струну шестую и вот так играю, а сразу несколько с помощью приема, который называю я уточка. Вот, не знаю, мне кто-то сказал, что это называется уточка, потому что это не малая баре. Малая баре — это когда у нас ровный палец, а уточка — это нарушение правила ровного пальца. Мы должны искривить свой сустав в этом месте и прижать вот так вот. Выглядит по-уродски. Почему? Потому что белый сустав говорит о том, что кровь ушла из сустава. Но, тем не менее, это такой прием, это нормально, и ничего вам не будет, вреда здоровью не будет. Поэтому я прижимаю сразу 2 струны, а лучше даже 3 струны. Звучит атональный какой-то ужас. Но можно, конечно, сыграть power аккорд. Просто у многих гитара заканчивается на 12-м ладу, и, собственно говоря, вы не можете прижать там power аккорд, вы просто упираетесь. Здесь у меня акустическая гитара. Да, это акустическая гитара, на ней удобнее играть Виктора Цой. Не то что удобнее, аутентичнее, скажем так, то, как играл Виктор Цой. На классической гитаре будет немножко другой звук, но тоже можно. Не надо мне здесь писать, что классическая гитара предназначена только для того, чтобы играть на ней Баха. До свидания. На ней можно играть все, что угодно, и лучше даже на ней играть, потому что на ней нейлоновые струны и шире гриф. Короче, я прижимаю одним пальцем 12-й лад, сразу несколько струн, и звучит вот такое месиво, и играю 4 удара вниз, 4 удара вверх. Раз, два, три, четыре. Почему я считаю раз, два, три, четыре? Потому что удары снизу я не считаю. Но если я буду считать, то будет раз, и два, и три, и четыре, и получается раз, два, три, четыре, раз, два, Еще раз медленно. Этот переход прям. Это называется брейк, который украден у барабанов, да, то есть у барабанов есть различные томы, и они нужны для того, чтобы украшать гитарную, они не только для брейков, да, но они предназначены для того, чтобы связывать одну музыкальную часть с другой частью, то есть чтобы сыграть какие-то и опять прийти то есть в обычный ритм какой-то. Поэтому вот здесь в качестве брейков я использую вот такие всякие украшательные, украшающие штуки, типа крещендо и слайдов с обильным нанесением ударов по струнам. И получается раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, четыре. Вот. Поэтому на самом деле здесь тоже, если я буду наносить удары снизу, то будет... Но я там не наношу, поэтому старайтесь, пожалуйста, доверять своей музыкальной интуиции и глазам, которые вот объясняют вам по этой табулатуре. За одно занятие, за одно видео объяснить, как играть стук, ну, крайне тяжело. Но я пытаюсь. В общем, смотрите, пожалуйста, как это играется. Табулатура у вас там на экране. С первым разобрались проигрышем. Давайте ко второму перейдем. Второе вступление. Второе вступление, в принципе, похожее, но все аккорды с баре. Маленькая помарочка, все аккорды должны быть с баре, кроме EM, естественно. EM — это самая низкая нота, ну вот это шестая на гитаре, которую можно сыграть, поэтому она должна играться без баре. Вот этот EM не подходит. Нам нужен именно такой. Ну, можно еще вот такой. Но это не EM, это такой. Это не EM. Это большая квинта, супер-мега-пауэр аккорд. Итак, возвращаемся к аккордам. EM. G теперь стал не такой, а с баре. Почему? Потому что здесь идут мелодия сразу в 2 октавах. Вот какие аккорды. EM, G в 3-й позиции. Точно такой же, только во 2-й позиции. Фа диез мажор был минор, стал мажор. С точки зрения гармонии это грубые нарушения, но я не собираюсь это здесь сейчас комментировать. Так задумано, так придумано. Играем так легче, так проще, стираются ночи. Все, пожалуйста, играем вот так. Да? Следующий аккорд у нас... Так. Аккорд С — это 8-я аж позиция. Вот сюда нужно улететь. 8-я позиция, такой же аккорд. Но потом у нас вот этот БМ, о котором я говорил, который игрался во 2-й позиции, только теперь его нужно играть в 7-й позиции. Потому что чем отличаются эти аккорды? Отличаются самой высокой струной, высокой нотой. Поэтому нужно заменить на вот такой. И получается вот такой проигрыш. Медленно играю.
Да, мы видим здесь две связочки. Первая, она направлена в сторону аккорда С. Вторая направлена в сторону аккорда ЕМ. Вот, надо их отработать. Смотрите, пожалуйста, тоже в табулатуру. Как читать табулатуру, я объясняю на своих занятиях. Это надо снимать отдельное видео, как расшифровываются эти египетские иероглифы. Если не понимаете, всего хорошего, до свидания. Учите, пожалуйста, как надо читать табулатуру, потом возвращайтесь. Вот. Но по табулатуре это все видно, поэтому следуйте, пожалуйста, табулатуре. Еще раз я играю второе вступление, медленно смотрим. Второй раз. С. БМ. Не Б, а Б. Струн. Право. И так далее. Что это было такое? Это снова тот же самый слайд, на которым мы связывали первое и второе вступление. Оказывается, второе вступление и первый куплет тоже я связываю вот так. Хорошо, можете не связывать, можете вычеркнуть это все. Вот, но если хотите, просто меня спрашивают, а как вы играете вот эту штуку? Как вы там вот такие... Там на самом деле иногда вот... Там еще соло, кстати, есть. Его тоже можно разобрать как-нибудь. Вот, но пока без соло, пока без электрогитарных партий. Кстати, электрогитарные партии. Самое сложное в этой песне это, конечно же, проигрыши. И вот в конце этой песни я, по-моему, еще играл вот такой проигрыш. Это то же самое второе вступление, которое мы сейчас играли с жирными полными аккордами, только здесь играются только 6-я, 5-я и 4-я струна. Американцы называют это power аккорды. Почему это называется power аккорды? Без понятия. Ну, наверное, потому что они используются в роке, в металле, и поэтому они типа сильные, жирные, вот. Но на самом деле это даже не аккорды, это квинта, а квинта это интервал, это только 2 звука, а аккорды начинаются от 3 звуков минимум. Это квинта с утолщенной первой ступенью. То есть вторая ступень просто 2 раза повторяется, а всего звуков там на самом деле не звуков, нот 2. Поэтому это не аккорды. Но я играл так, и это партия электрогитары. Собственно говоря, мы можем перейти к куплетам теперь. В самих куплетах бой простой. Он, вот, как я вам сказал, чередуется. 1 удар плюс галоп. Получается вот такой бой. Бас. Все бас. Нет, не все. Бас. Все. Бас. Все. Бас. И вот, в общем, это очень, не очень, похоже на саму песню. Не на то, как играл, может быть, Виктор Цой на акустике. Я не знаю, как он играл, я не видел. Но я все время слушал саму песню. Мне хотелось на акустической гитаре сыграть именно как будто это настоящая песня. Поэтому... И как вы можете заметить, здесь вот такой у меня такой звук. Я его достигаю с помощью левой руки. Это очень тяжело, у вас вполне возможно, скорее всего, не будет так получаться. Вы спросите себя, почему у меня не получается, у меня руки не с того места. Нет, просто вы вполне возможно можете играть и 22 часа или всего лишь 22 дня. А я играю 24 уже года, 22 года играю это все, поэтому у меня это получается. Это отработано, мелкая моторика пальцев, в общем, все здесь работает. Вот, огромное количество конкурсов, огромное количество концертов, часов, проведенных за инструментом. Поэтому это спорт, и он должен прокачиваться по часами, скажем так. Поэтому у меня звучит этот бой так. И прям слышно, как будто это играет бас-гитара. Это такая партия у бас-гитары. Бас-гитара так звучит. А вместе с ритм-гитарой оно звучит... Просто если не заглушить аккорд, басы смазываются. Но пускай у вас не будет глушения, и вы будете играть так. Струн, провода, ток по рукам, телефон во все... Вот. Что касаемо гитары,
В принципе, парочку моментов еще подскажу вам. Когда я пою, гитара играет тише и заглушенная, да, а когда я не пою, она наоборот начинает раскрываться и дается погромче. Когда я опять начинаю петь, она опять уходит на задний план, потому что это аккомпанемент, а мелодия, она находится у меня вот здесь. И так далее. Ну, а припев я играю максимально нараспашку, но странный стук зовет в дорогу. И опять собрано. Может сердце, а может стук. И опять дверь. И когда я вернусь на пороге, опять я спрятался. И вот тут крещендо. Я скажу одно лишь слово. Верь. Видите, все смазано, расплывчато. Что я там играю, могу вообще юлозить руками. Поэтому от себя, конечно, можете добавлять все, что угодно. Приветствуется на самом деле в таких вещах не импровизация, а самодеятельность. Но не перебарщивайте, потому что недавно ко мне подошел какой-то очень крутой режиссер, мы там тусили, и он такой говорит: а вот группу Крови, ты мог бы сыграть группу Крови перебором? Я говорю, как, вот так? Теплое место на улице ждут отпечатков наших ног. Темно на сапогах и группа Крови на рукаве, твой порядковый номер. В общем, я не вижу эту песню как медленную, и я ему сказал, что, конечно, могу, но вот как бы не очень вижу. А он говорит, что хотел бы в своем фильме использовать именно вот такой вот перебор. Хорошо, так тоже можно сделать, но все-таки давайте не отходить от того, что сделали профессиональные музыканты, и то, что стало, скажем так, иконой. А икона — это... Ну, как бы, вот так должна играться группа Крови. Они... Теплое место на улице ждут отпечатков наших ног. И так далее. Поэтому и стук тоже должен играться вот как-то так. Петься должно все с очень таким с хорошей подачей. Я стараюсь выговаривать все звуки. Иногда что-то не получается. Летят слюни, плевать, максимально плевать. Поем смело, с посылом таким, что стук, да, все стучит, в том числе и голос. В принципе, все. На этом разбор песни давайте закончим, пожалуйста. Что хочу сказать. Это сейчас был спецзаказ моего ученика. Попросили меня записать видео, где я разбираю песню. Вы тоже можете попросить меня сделать разбор на какую-то песню. Песен огромное количество, и я могу разобрать их очень-очень подробно. И стук — это не самая сложная, в принципе, композиция. Пишите в комментариях, какую бы песню вы хотели, чтобы я разобрал, а я вам отвечу, сколько это будет вам стоить. Собственно говоря, те, кто учится в моей школе, им это обходится, конечно, намного-намного дешевле. Поэтому приходите, пожалуйста, ко мне на занятия, записывайтесь. Неважно, из какого вы города, неважно, из какой вы страны, мы можем заниматься онлайн. Уверяю вас, моих способностей красноречия и я умею создавать контент хватит для того, чтобы вы играли на гитаре в кайф и получали от этого большое удовольствие и были, собственно говоря, в любой тусовке центром внимания. На этом все. Я говорю вам до новых встреч. Все, до свидания, пока.